Всем здравствуйте! Так вот начинается серыми тонами наше утро в Сыктывкаре. Я еду на работу с утра. Даже не знаю, с чего начать. С какого контента. Жанр, наверное, все-таки будет а-ля онлайн-дневник, для того, чтобы посмотреть на какие-то свои, скажем так, действия в прошедшем времени. Если я их буду просматривать в будущем, соответственно, как бы это смешно не звучало. Ну и какие-то ошибки исправлять, может быть, двигаться вперед. Я думаю, для меня это будет максимально полезно. А пока что едем на работу, гунимся красивой осенью. Немногим она нравится в нашем городе. Говорят, что сырость какая-то еще, но тем не менее город маленький, красивый, я так думаю, по-своему. Самое главное, спокойные люди, никуда не спешат. Особенно это видно в потоке, когда ты едешь по дороге. Водители у нас неторопливые. Многие на это сетуют, конечно. Не такие все у нас заряженные, как в центральной России или где-то там на югах. Машины водят спокойно, я считаю, это большой плюс. Многим это нравится, хотя сам люблю немножко побыстрее ездить. Но меня полностью устраивает. Так, через улицу Октябрьский проспект лежит мой путь на работу каждое утро. Я еду потихоньку, не спеша. Трактор расположился. Наша замечательная знаменитая стела. Это центр города Сыктывкара. Кольцо, как его все мы называем. Очень красиво оно светится в ночное время суток или вечернее, когда уже темно. Неоновыми огнями красивое обрамление. Эффектно очень получается. В конце которой виднеется красивый шпиль вокзала. Ну, до работы мне остается буквально 5 минут, поэтому я пока выключаюсь. Дальше добавлю чего-нибудь интересного. Вот и прошел рабочий день. Я уже еду домой. И по дороге я хочу, наверное, не показать, а может быть поделиться тем, что это многие-то знают, наверное. У нас же не построили, отремонтировали улицу Индустриальную. И я нашел для себя, что если ехать в орбиту именно по ней, то можно сэкономить как минимум 5 минут своего времени. Это, конечно, немного, но тем не менее, хотя бы ты не стоишь, а просто едешь.
делаешь небольшой крючок и на этом выигрываешь небольшое количество времени. Может быть, кому-то будет это полезно, может быть, кому-то нет. Но если попадаешь ехать с кольца на улице Катаева, улице Орджоникидзе, улица Плеснина, Красных Партизан, Пятский проспект, под все эти светофоры, бывает иногда такое, что прям под каждый красный ты едешь и приходится ждать. Тут, конечно, немножко побыстрее, но небольшой крючочек. Дорогу сделали плохо, даже тротуарчики для людей. Человек идет абсолютно комфортно. Можно было, конечно, ограждение поставить. Но согласно проекту все строилось. И очень опасный поворот, я думаю, он будет проблемным на этом участке пути этой улицы. Очень крутой поворот. Зима у нас ставит хорошим гололедом. Надеюсь, что здесь водители будут адекватно сбавлять скорость. Ну и посыпать, соответственно, ребята будут песочком с дорожного хозяйства. И все будет хорошо. Два крутых поворота максимально. Сбрасывает скорость. А так шикарная дорога. Скоротить дорожку до работы. Почему бы? Вот такой у нас артхаус стоит. Сгоревший дом. Как давно еще он стоял, там жили люди. Уже сгорел. Надеюсь, людей переселили куда-то. Далее адекватно жили. Ограничение скорости 40 км в час. Пересечении находится мой любимый магазин Рыболов сервис, где продают все для активного отдыха, для рыбалки, охоты, туризма. Люди даже из соседних городов приезжают. Небольшая бесплатная реклама, ребята. Они в ней не нуждаются, очень популярные. Большой магазин, тем не менее цены у них максимально адекватные. Ну вот мы на перекресточке. Один светофор, мы уже в 5 минутах от дома. Ну пока на этом все.